Он удачно был оперирован, у него хорошо прошла реабилитация, он абсолютно сейчас здоров. Вот, но у него своя история, своя судьба. Мы его трижды выпускали на волю, и трижды он возвращался, причем возвращался не просто в орнитарий, а возвращался к одному вольеру, где сидела самка. Вот, и он прям к ней просто туда, можно сказать, рвался. Ну, тогда на третий раз мы открыли дверь и запустили его. И вот уже 2 года они создали устойчивую такую пару, у них любовь, вот, они даже пытаются гнездиться, вот, так что вот такая вот романтическая история, поэтому он у нас и есть Ромео, вот, ну, просторечие, да, просторечие Рома. А вторая птица, которую достали яйцо, расскажите про нее, пожалуйста. А вторая, Асаед Ося, где Асаед Ося? Ося. Ося. Вот Ося, из 12 вот. Стульев. Да, Киса и Ося были здесь. Вот. Ну, конечно, это не Остап, это Асаед. Вот. Да, вы можете его потрогать, это очень интеллигентная, аккуратненькая птичка. Сокольники ее вообще за хищника не считают, потому что охотится она на насекомых, в частности, выслеживает эти самые осиные гнезда и разоряет их. Вот. Но как хищник, охотник за плотью, она практически никакая. В этом плане не выступает. Безвредная, безобидная птица, да, спокойная, усидчивая. У нее взгляд-то, видите, такой, как у курочки такой. Вот, хорошая птичка. К нам он попал, значит, они перелетные. И во время перелета он оказался в районе Измайлова, абсолютно такой, знаете, истощенный, там, как у нас говорят, киль торчит уже, то есть мяса не осталось никакого. Ну, конечно, Измайлов уже не сокольники, там поесть нечего. Да. Ну, он съел сам себя, да, бедолага. Вот. И его нам принесли, у него еще оказалось растяжение. И с этим растяжением он пролечился, но не до конца. Он не летный, он у нас тоже будет. Так что вы в любое время можете к нам теперь приходить. Вот. Вы наши попечители, так сказать, и общаться с своими попекаемыми птицами, ну и с другими тоже. Аплодисменты, друзья, аплодисменты Владимиру Хомякову и Ольге Михайловне. Извините, один провокационный вопрос, который наверняка интересует и многих телезрителей. Вот в Москве есть теплое озеро, у завода находится, и там зимуют утки дикие. Вот почему они не улетают на юг? Вот я, например, хожу на прудах, и вот пока не замерзнет озеро, они сидят, ну, плавают. Вот даже вот такая лужица будет метр на метр. Я их ругаю: ребята, ну что вы мерзнете, летите на юг. А не вот до конца. Ответ сегодня в 22:30 в программе «Что, где, когда». В 2 словах, это наше с вами воздействие, так называемое антропогенное воздействие. Мы влияем на окружающую среду. Здесь остаются в Москве с нами уже не только утки, с нами остаются даже дрозды, которые улетают, скворцы остаются. Вороны, они тоже перелетные, но есть московская популяция ворон, которая никуда не девается. То есть, если у нас есть где им быть, есть открытая вода для водоплавающих, или, скажем, есть корм, то от корма они уже не улетают. Вот, поэтому мы всегда призываем кормить кормушки, и не просто ставить кормушки, а именно кормить вот регулярно. То есть это связано, наверное, с трудностью перелета, потому что я слышу, многие погибают в перелете вот на юг, и потом с юга на север, да? Вот в полете много умирают. Их и здесь неплохо кормят, да. Вот, скорее всего, второе, да. Их и здесь неплохо кормят, поэтому, ну, кто же от добра не ищет. Да. Потом на белом хлебушке, вы знаете, утка, она уже не очень летная становится, она такая подлетная, она не домашняя, да? Спасибо. Большое спасибо, друзья, аплодисменты. Напомню, что наш сегодняшний праздник организован информационно.